Итак, всем привет, с вами я, Лерон, и я бы сегодня хотел показать один такой интересный механизм. Давайте я сейчас... Ну ладно, пускай, блин. Так, вот. Это, как видно, это камин. Ну, тут раздатчики, видите, да, все как обычно, но этот камин я сделал по своей схеме, и, если честно, по-своему я это сделал. И, если честно, это было довольно-таки сложно. Ну, как видим, простой камин. Но вот под ним находится механизм, который... Ну ладно, давайте я пока не буду раскрывать. Вам покажу его действие. Вот. Вот, да. Дерево сгорает. Блин, я уже немного спалился. Давайте сделаем немного по-другому. Дерево сгорело. Вот я его не предусмотрел. Но я не знал, что там сгорит дерево, потому что... Вот. Вот. Мы включили. Сейчас мы можем выключить. Нажать на вот эту кнопку. Нажатием на эту кнопку, она выключается. Еще раз. Какого черта? У меня мой дом. Не дом даже. Ё-моё. Что-то я вот это не предусмотрел. Я не знал, что он будет гореть. Так что давайте сделаем. Я немного тут каменным сделаю. Ну там уж механизм. Ну, мне уже вам нечего скрывать, ведь это механизм все-таки случай. Ну, механизмом я хочу поделиться. Так что мне нечего скрывать. Давайте я немного тут поделаю. Ну, на это время немного не уйдет. Вот механизм сам. И, если честно, его компактным сделать мне не удалось. Но я сделал это по-своему. И у меня даже очень даже получилось. Вот, давайте заново. Это что-то не получилось у меня. Вот так вот. Давайте заново включу. Вот. Включили. Ничего, у меня ничего не сгорает. Надеюсь, да, ничего не сгорает пока. И выключили. Это выключаем мы с помощью поршней. Я сначала хотел выключить с помощью воды, но короче, было плохо. Так, вот видите, у меня тут мирно стоит, потому что я хочу, чтобы нам не мешали мобы. Давайте сделаем день рождения. Понятно. Time set day. Вот я сейчас играю на старой версии 1.5.2. Сейчас 3 вот 1.5.2. Вот сейчас по-другому. Вот 1.5.2. И сейчас вам покажу весь механизм. Вот весь механизм. И мне пришлось это самому додумываться. И что нам сейчас для этого понадобится? Так, раздатчик. 2 огнева. Ой. Ну, или фаерболы. Ну, те, что у Блейза. И, так, нет, не и, а некоторые блоки. Любые абсолютно я возьму. Так, кстати, кнопка. Так, эти блоки я пока уберу, кроме этого. Так, сам адский камень. Обязательно. Железные прутья, кнопка, да. И поршни. Те, что находятся снизу. Те, что находятся... Так, как туда пробраться? Вот, поршни. Те, что находятся снизу. Я не стал это так делать, что нажатие одной кнопки загорается и при повторном нажатии оно это уже вот это действие потухает его. Я не стал так делать, потому что это все-таки я этого еще не умею. Ну, это очень сложно, это не труд, это нелегко. Вот. И как видите, у меня здесь дырка осталась, которым вот здесь вот, да. И мне пришлось здесь закрыть плитой, чтобы контакты не прерывались. И я сделал еще здесь, чтобы не было подозрительно.
Это можно использовать для механического дома, но это очень сложно для механического дома, так что выбирайте другой. Ну, это можно использовать для обычного дома. Ну, там у вас дом, и там этот единственный механизм, допустим. И давайте сейчас построим эту замечательную штуку. Для начала, конечно же, нам понадобятся раздатчики. Ставим раздатчики. Но давайте сначала я сделаю тут снизу, которые поршни, иначе будет сложно. Так, ставим поршни. Что там еще? Погодите. Так, как там у меня? Нет, неправильно. Блин, я тут уже порыл. Вот, копаем 2 блока. Так, сюда, здесь у нас будет адский камень. Ну, это я потом поставлю. Здесь раздатчики я поставлю. Нет, я здесь их поставлю. Раздатчики. Дальше спускаемся вниз. Да, вниз. Спускаемся вниз. Нет, даже я здесь поставлю раздатчики. Это, парни, не очень легкий способ. Но я это сам так сообразил и сделал. Нигде я не смотрел, так что не пишите мне в комментариях, что типа, ну может я как у другого человека сделал, но я это все не брал с интернета. Ну вот видите, у меня тут открыто, конечно, но я тут смотрел свой прошлый механизм, это мой механизм, вот мой канал, что механизм, ну, это мое второе видео было. Так что это ванная, это так что ничего не думайте, это не камин, у меня камина еще нет, поэтому я сейчас его сделаю. Так, пускай здесь стоит. И давайте я решил здесь раздатчики поставить, значит здесь у меня и весь механизм будет. Так, пока кнопка нам не понадобится. Нам понадобится... Так, у меня подлагало, ничего. Так. Нет, что-то у меня не идет. Так, ладно, это с этим я позже разберусь. Для начала нам нужно построить саму печку. Так, какая у меня там выглядит? Вот так она у меня там выглядит. Вот. Вот это будет печка, но я здесь все застрою потом. Так, нам нужно, чтобы вот сюда шел контакт. Ну, вы поняли. Так. Давайте вообще сделаем вот так. Так не получится, да? Так не получится, что ли? Попробуем-ка. Так. Кнопка. Нет, не получится так. Нам нужно, чтобы он именно здесь был. Ну, либо с этой стороны. Для этого делаем... Дайте-ка я по-другому сделаю. Ну, хотя бы. Пускай хотя бы будет вот тут. Да, вот наш механизм готов. Вот этот снизу, чтобы потушить. Но нам сейчас нужен главный механизм, чтобы поджечь. Так, ну это мы можем, в принципе, заставить. Так, нам для этого нам понадобится сюда поставить блока. Ну, если вы делаете все как я. Так. Ну, раздатчики сюда поставить. Так, ну, даже будет немного сложнее, чем я думал. Ну, ничего страшного, сейчас я по-другому сделаю вот это. Ну, у меня не пошло. Но все равно я здесь застрою. Да, вот. Блин! Что-то это сложнее, чем я думал. Ну, пофига. Все равно же будет работать, да? Да, работать будет, так что пофига. Так, ну давайте насчет раздачи. Так, репитер, или как он там? Да, повторитель, пофигу, как он там называется. Ну, это очень нетрудно делать. Зажигалку. Так, и его, в принципе, куда хотим. Тоже, допустим, давайте сюда сделаем. И сейчас покажу, что это все работает. Вот.
Все? Ничего сложного нету, оказывается. У меня там я ведь сначала не мог. Было немного сложно. И давайте я немного застрою. Ну, вот эту часть. Ну, как бы это дома в стене камин. Но это еще не готово, парни. Нам придется с декорацией поработать. Так, нам понадобится кнопку уже. Нам понадобится железные прутья и волок. Ну, чтобы я... Ну, не понадобится, чтобы вот это застроить здесь. По-моему, видео получилось даже удачно. Ну, как-то это будет немного пониже. А не, нормально. Да, нормально. Осталось только так сделать. Опа, парни. Вот проблема. Можно так делать. Блин, красиво не выглядит. Так, ладно, сейчас я кое-что сделаю. Эх, не вышло. Надо постараться, чтобы... Блин, я тут все поломал. Так. Вот эту кнопку придется нам перенести. Ага, во, прям как раз нужное место. Но это не на камине будет, ну, все же. Все же будет нормально. Главное, чтобы не ошибиться с декорацией. Остальное, ну... Так, только надо запомнить, с какой стороны тут включать, а где выключать. Давайте я это все уберу и его включили, выключили, включили, выключили. Также можно вот так сделать. Так. Включили, выключили. Ну, так, он сюда еле поместился, так что что делать? Ну, вот так. А сейчас будет работать. Включили, выключили. Мало вариков. Но мне так по душе, конечно, если все. И так, на этом мы заканчиваем. Всем спасибо за просмотр. С вами был Лерон. Подписывайтесь на мой канал, а то у меня подписок только 3. Да, мало. Да. Вот, подписывайтесь на мой канал, ставьте большие пальцы вверх. Вот, чтоб в титры, ну, как бы сказать, чтоб вообще большие пальцы вверх ставьте, какие они у вас там есть. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И удачи! Надеюсь, у вас получился этот камин, как у меня, как я учил. Но вы можете делать не обязательно такой. Ладно. Так, уже падать начал. Ладно, пока! Чао, нажму сюда.